Традиционные танцы и ритуальные костры. Так в Якутии отмечают праздник лета Исыах. У Усть-Хатыни собрались тысячи зрителей. Исыах означает изобилие. Этот праздник символизирует возрождение природы после суровой зимы и начало нового жизненного цикла. Зима очень долгая. Иногда температура достигает до минус 50 градусов. И так 8 месяцев. Люди солнца, народ Саха, встречают долгожданный праздник белого изобилия. Просят у верхних духов урожая, здоровья, самое главное – мирного неба. Гости праздника поклоняются божествам, а также участвуют в других ритуалах. Божества к нам более близко подходят в эти дни. И они нас услышат и помогают. А это изюминка праздника – танец Осуахай, якутский хоровод. Танцующие двигаются по направлению солнца и благодарят его за свет и тепло. В каком-то смысле для меня это ностальгия, поскольку я видел подобные праздники в Индии, когда рос в маленькой деревне на склонах холмов. И много лет спустя я вижу, как похожий фестиваль проходит в этой прекрасной части России. У якутов Исыах – самый главный праздник. В последние годы он очень популярен. В прошлом году гостями фестиваля стали 230 тысяч человек.